Национальной дате, когда 23 года назад были выведены советские войска с территории Афганистана. Я это говорю от себя, не как представитель нашей ассоциации, и прочее, чисто, как участник боевых действий. В этих боевых условиях наравне с другими бойцами и командирами российской федерации, защитником родины, профессиональным защитником родины. Мемориал нашим погибшим одесситам. Такая минута молчания почти их память. Винить никого не будем, это отдельная история в нашем государстве.

Мои шурави Смотрите, какое ну, многоголосие и граната остается на всякий случай. держал эту зону своей власти. Это не фильм, это, скажем так, анонс к будущему фильму о 154-м отряде, который, к созданию которого я сейчас иду. Мы сейчас готовим к 60-летию бригады, хотим, даст Бог, хватит сил подготовить отдельную книгу о 154-м отряде. Это кроме энциклопедии спецназа ГРУ, это кроме вот, подобного рода атласа. Страшно бывало, не, достаточно часто, сейчас я не стесняюсь об этом говорить, страшно было, когда пришли стингеры когда стали очень часто сбивать летательные объекты. Скажем так, самый, наверное, такой вот тяжелый случай был 27 января. 1987 87 -го года, когда во время операции в Черных горах, мы оказались зажатыми со всех сторон. И был момент, когда для того, чтобы не сдаться в плен, командир дал приказ приготовить гранаты для самоподрыва. Убитых, раненых мы не оставляли. Мы должны были... Мы приготовились рвануться на месте. В критической ситуации всегда брали на себя роль старики. Молодые действительно больше их прятали, чтобы они сидели где-нибудь между камнями на перезарядке. Ну, а любой молодой боец, он где-то старался себя уже, так сказать, пытаться проявить. Хоть потому, что все шли с разными чувствами. Кто-то шел с чувством страха, кто-то туда э, рвался, кто-то шел просто потому, что, ну, послали и послали. Значит, там буду служить, и мне и все равно. По-разному, очень разные были. А, скажите, вот как вы вернулись, вот как вас встретили? Вы уже вернулись в 87-е. Уже... Мы вернулись, действительно, в другую страну, уже в Ташкенте. Приехав в Ташкент, мы уже это почувствовали, увидели. Мы даже по телевизору там, у нас последний время были телевизоры, и мы вскользь видели Союз, насколько, насколько он меняется. Конечно же, это была, была другая страна. Хотя это был еще Советский Союз. Действительно, в общем-то, какое-то отношение к ветеранам сохранялось. Это нельзя отнять. И нас по льготам принимали в институты и, в общем-то, с трудоустройством помогали. Этого не отнять. Что-то закончили? После возвращения я продолжил образование медицинское. Я служил разведчиком, санитарным инструктором. Потом я поступил в медицинский институт. Я его закончил, стал врачом. Самая интересная информация – это непосредственно сами рассказы военных людей. Это одно дело прочитать в интернете, а другое дело послушать здесь смотреть в глаза этому человеку и как он рассказывает истории, которые трогают тебя за душу. То есть человек очень мудрый, он повидал жизнь и рассказывает ее сейчас тебе. Мы все, все эту информацию для меня как бы достаточно новая. Я только знал основные понятия. Как бы если бы не эта экскурсия, я бы мало, ну так бы остался бы человеком, не посвященным на эту тему полностью.